Все, что ли? Да. Ебать. Макс. Съебался, Ну что ж, приехали мы в Липецк. Клуб находится на улице Московская, это недалеко от центра. Но сразу минус. Парковка. Плохой выезд и въезд с парковки. И парковка неохраняемая. Вы на сайте пишете, что она охраняемая. Ребята, мы не увидели ни одного охранника. Войти в заведение достаточно легко. На входе не проверяют ни документы, ни внешний вид. Хотя на сайте об этом указано. Зачем нужен металлоискатель, вообще непонятно. У нас запипикало, у нас не остановили. По пятницам и субботам проходит вечеринка Ретро FM. Вход стоит 250 рублей. Основным условием прохода в клуб является желтый браслет. Ни фейс-контроль, ни дресс-контроль. Как так, ребят, ну почему нет? Заходим в клуб. Дизайн невзрачный. Стены обшиты пенопластом и подкрашены в темный цвет с блестками. А на них фотографии голых мужиков и сцены спорта. Зачем? Такой дизайн нам показался, мягко говоря, не очень приятным. Садимся за столик. Мы заказали столик на первом этаже около бара. Депозит 1500 рублей. На втором этаже находится VIP-зона с депозитом в 3000 рублей. Народу было очень мало, в отличие от второго этажа. Там не было никого. Как я уже сказал, вечеринка проходила в стиле ретро. Но, ребят, это же клуб. Клуб! Вечеринка в стиле ретро предполагает под собой клубную обработку старых хитов. Но сложилось ощущение, что пускали клипы со старого паленого DVD-диска. Про конкурсы с караоке, газеткой и медляки я вообще даже вспоминать не хочу. Ребята, этот конкурс знают все, кто учился в школе. Поделись. Специальный, бородатый, детский школьный конкурс. Да, Танец на газете. Да. Кто помнит? Да. Просто жоп. Надо срочно менять диджея. Коктейльная карта не отличается изыском. А самый дорогой коктейль был похож на самогон. Макс подтвердит. Я вспомнил молодость. За гаражами мы также пили самогон. Один в один. А как коктейль называется? Не знаю как, но больше не хочу знать больше никогда. Обслуживание на 4. Обслуживание на 4 не вызвало никаких эмоций. Мало того, что нам не принесли чек, так нас еще и обсчитали на 90 рублей. Минус, конечно. Малость, конечно. Хуёвенько. Обслуживание на 4 не вызвало никаких эмоций, сука. Обслуживание на 4 не вызвало никаких эмоций. Мало того, что нам не принесли чек, так нас еще и обсчитали на 90 рублей. Мелочь, конечно, но сам факт. Курица, свинина и рыба выглядели одинаково, даже на вкус. Мы чуть не наступили на осколки стакана, разбитого дебоширом, но, слава богу, не наступили. На полу стояли сумки, на буфере лежали куртки. Мы чуть не наступили на осколки стакана, разбитого одним дебоширом, но нужно отдать должное охране. Они очень оперативно вывели его. Было сработано быстро и качественно. Свет был тусклым, вспышки стробоскопа были очень редкие и резкие. Не впечатляет. Скучно. Вердикт по 10-бальной шкале. По 10-бальной 5. Я бы поставил 5, потому что клубы где-то начинаются с 7. Ну как кафе-бар, это хорошее заведение. В принципе, мне понравилось.
поедем. А, ну да, все. Даже им холодно, представьте, как нам на улице. Ну что ж, мегаполис. Мегаполис. Прощай, мегаполис.